меня как-то оно немножко задело, как бы так как сказать, ревностно, конечно, так эти слова так зацепили меня. Там, когда один ответил, там я там давал э, почитать комментарии, э, там, замовение ног, и как говорит, у вас там чудеса там есть, там какие-то исцеления, там пророчества там есть у вас, знаешь, что вы там вот, за... Э, вот, мовение ног начинаете говорить. Вот это ходил, ходил, конечно, меня оно как, как бы и мулило там, понимаю все там, у каждого свои дары, в церкви там, не все там пророки, не все там учители, не все там целители, там все это не все, там кому что дано, потому что так, когда начинаю там хвастаться, вот я там столько-то больных посетил, как там тот же, тот же комментатор это все говорил, там я там то то делаю, я там по тюрьмам что-то, больницы, ну не говорит я там, а вот это делается, у вас это делается, это делается, это делается. Там, ну опять говорю, да, кому что дано, если дано тебе это делать, слава Богу, если это опять от чистого сердца, Бог это твой дар, твое предназначение, а не для себя ты это делаешь, то это слава Богу. Но у меня вот именно, знаете, вот за пророчество. Я не хочу там на себя-то что-то такое много брать, но я хочу взять то что, что вот с начала войны как мы здесь оказались нам бог как сказать духом святым начал открывать, что война надолго да, конечно это страшно там между собой поговорить это одно, а когда идти кому-то говорить там, это уже по-другому все и когда мы вот это были в первом да, собрании домашнем и э, первое собрание прошло нам ну, как мы только знакомились, вот, ну, там договорились там, на второе собрание прийти и поделиться тем, что нам открыто. И когда начали говорить, что не война надолго, что она пойдет и сюда, и дальше, и дальше, все это будет. Нас никто не слушал, посмеялись над этим. Только все там, ну, опять, молитвы, там за мир, все это было, там, э, там посты там огромные, там э, все взывают так ревностно, там, за это. Но, тем не менее. Нам тогда уже было это открыто. Кем открыто? Духом Святым. Вот, мы это видим, что это уже длится? Сколько, три года, да, уже, четыре уже. Дальше Бог дал нам столкнуться с этим, да, говорить, что так должно быть. Вот давайте так. Пророчество, не пророчество. Но Дух Святой давал говорить. Это дар Божий или нет? Это э, пророчество это. Или что Бог тогда уже начал давать, говорить, первые шаги делать, давать, говорить, что вы делаете? Так должно быть. Вот так должно быть. Вот написано, вот написано, вот написано. От нас что делают? Просто говорили там. Не нравится, идите, идите. С вами никто беседовать не будет. Так открыто не будет. Никто нам по Слову Божьему не мог отдать дать никакого ответа. Ни один не дал. Мы, вот, слов, мы были открыты к этому, до сих пор открыты, ничего не чтобы были. Мы сейчас открыты, там, пожалуйста, готовы говорить на эту тему. Но дальше хочу продолжить. Все закрывались, там братство так постановили, еще что-то, а мы будем делать. Все равно должно быть основание, почему я так буду делать. И дальше я просто к чему, вот, вот хочу просто, вот эти переписки, на слава Богу, осталась. Там, если надо будет даты, мы Когда я сказал, вот прямо перед службу прийшло, хочу їх просто процитувати, що нам прислали. Там, Вітаю вас! Завтра ми будемо мати День Посту і молитви за Україну і мир в Україні. Тому прошу об'єднатися у молитві тим, хто любить Господа і хоче миру в Україні. Опять, і миру в Україні. Ну, тогда в принципі мы записували, все ми говорили об этом. Чому десь Україна? А що всі останні страни ну, хат і не нужен? Чим Україна від всіх інших стран. І по чому має бути мир, якщо Христос сказав, що да, этому належить бути. 24 Матфея. І вот то ми писали українці, які називають себе християнами, пастори, служителя та члени українських церков, які виїхали з України, останнім часом святий Дух відкриває дуже страшні речі. Вони не, не замислювалися. что там, Да вы жили в Украине, в гнев Божий. Вот, давайте, пророчество не пророчество. Это было тогда, в тот же день, когда должна была быть эта молитва. Мы все это отвечали. Это 28 сентября. Все это отвечали. То есть, это уже, что это? Да, Святого Духа, пусть пророчество, пророчество. Но все это было открыто Духом Святым. Что у нас, что нет дорог, От, будь ласка, Бог все це говорив тоді. Ви не замусили, що там, де ви жили в Україні, запалав гнів Божий. Не зробивши висновки і вихавши з пекла, ви тепер чините ще гірше. Ви самі навлікаєте на себе гнів Божий у тих землях, куди вас вивів Господь. А Бог вивів, вивів вас саме для того, щоб ви виправилися, почули великий стукіт Божий і засвідчили іншим народом. Будь ласка, замисліть, якщо комусь щось відкрилося по-іншому. За словом Божим, будь ласка, говори, доки є час, не один нам нічого. Ми наш канал послали туди. От від пасторя церкви Володимир Трильчука. Це ми йому писали, це пастор церкви в Штутгарті. П'ятдесятников. Ми українці, не ті, які називають себе християнами. Натомість ми є щирі християни, які ревно служили Богу в Україні. А теперь служим и проповедуем живое Евангелие тут, где мы сегодня. Больше бачим милость Божию. у Божий на ты, то чинить грех. Тому прошу, не писать того, что не выповедаю вашим бачением. Наш был ответ ему. Этот был ваш пост, когда мы его получили. Святой Дух побудил при всех сказать, чтобы были свидетели. помните это запись? Отныне с понедельника. Это все. У нас есть, мы можем это показать. Это уже 28 сентября. Это, ну это уже 28, чуть позже, но мы это говорили, говорим уже о прошедшем времени. Это в течение недели все это у нас было. Это был ваш пост, когда мы его получили. Святой дух побудил при всех сказать, чтобы были свидетели. Отныне с понедельника станет еще хуже. Так почему же Бог вас не слышит? а наоборот продолжает стучать к вам еще сильнее. Какие страшные прилеты были после этого и до сих пор. Откройте глаза. Вы даже боитесь встретиться и обсудить это на основании Писания. Вот, пожалуйста, это все те, кто нам что-то забрасывают, там, за дары какие-то. Мы все это делаем, мы не сидим. У них главный по Германии Леонид, да, его зовут. Ему писали, но сказал, что мне надо подумать, взять в час, подумать, как-то что-то. Ничего, ничего. Никаких ответов, никто ничего двигаться не хочет. Но опять скажу, что вот те, которые забрасывают, кому-то дано, я говорю, по больницам ходить, ничего тут нету, я не вижу этого Что это плохо? Пожалуйста. Но у каждого свой труд. И мы не сидим на месте. Мы стучимся, говорим правду. То, что говорит Дух Святой. Побуждал нас сказать. Это прочество или что? Я не... Что это? Есть у нас эти дары или нет Пусть нас обвиняют. Дальше у нас записи есть, да, там, когда за только начали вот эти подписывать, мир будет, мы тоже сказали. Это уже, слава Богу, запись есть. Что здесь, сейчас видим? Хуже, хуже и хуже. Но никто не хочет именно рассуждать на основании Слова Божьего. Еще раз повторяю, мы открыты, я открыт, телефоны, все любые мессенджеры, все открыто, пожалуйста. Готовы на, как на любой платформе обсуждать. Даже могу еще вот это прочитать, что он э -э, ответил. Это ваша субъективная думка, я с вами не погоджусь. Бог чует нас, и Бог есть Бога мэру и порядка. Дайте мне ответ, пожалуйста. В чем он чует? В чем? Чует, да, что там и гнев еще больше. Чует, да. Противление Богу, не повиновение Богу. Это чует. Вот что вы еще мы написали. Володя, это не мое мнение. Так говорит Писание. Война продолжается с 2014 года. Все хуже и хуже. Лучше не становится. Почему проводятся всенародные посты? А прекращения войны нет. И становится только хуже. Дай, пожалуйста, свое мнение, почему так. Потому что на все воля, Божья воля. Але наша молитва має быть до Бога только за мир и добрую долю для Украины. Я других мотивов в меня не имею. Мотивы, какие у тебя хочешь быть. Но земля мы тоже знаем, сожжение. Что делать? Подождите. Христос сказал, он не сказал молиться за это. Он сказал, этому надлежит быть. Народ на народ, царство на царство. Сейчас на сегодняшний день, сегодня кончилось. десятое. Да, там. Одна война уже развязана. Вторая война сейчас развязывается там. Американцами. Чем мы за тот народ не берем посты, не молимся? Чем мы этого не делаем? Там гонение на христиан есть в тех странах. Чем мы этого не делаем? Почему Украина какая-то особая? У тебя так написано, народ, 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 царство, этому надлежит быть. Я не то, что там циник Украина, я киевлянин. Что за, живу там, жил. У меня все осталось там. Еще раз, еще раз хочу повторить, что все это э, происходит, никто не хочет услышать Бога. Вот что э, даже сегодняшняя проповедь была. Услышать, услышать Его, не стоять в своем. Слова красивые и красивые. Добра для Украины. Красивые и красивые. Но это красивый лозунг. А чем Украина еще раз отличается от всех других стран? Газа там была, воевала. Там сколько народу погибло. Чего это никто не обсуждает? Чего за них не берутся посты и молитвы? И то опять надо рассуждать, брать для чего? Это угодно Богу или нет? По воле Божьей я беру или нет? И нам в первую очередь, я говорю, нам, как важно вот не закрывать уши, идти след своих похотей, то, что мне хочется. В первую очередь, конечно, это стук идет, и в первую очередь, не надо говорить о неверующих людей, это в первую очередь к верующим людям, в церквях, в церквях бардак. Никто не хочет рассуждать на основании слова Бога, никто. Пусть бы показать, никто. Просто показывают на дверь. Говорят, никто с вами говорить об этом не будет. Открытым текстом говорят.